Играет теперь просто как новый аппарат. Динамики полностью пересобраны, как средние, и покрашены в 3 тончайших слоя краски специальные. Новые колпачки вклеены, они были изъяты из подвесов, сейчас тканевые легчайшие подвесы, и здесь. Они дают прекрасную отдачу. Ну, качество звучания раза в 2-3, наверное, улучшилось. Теперь он играет как и должен. То же самое и отклеены колпачки у басовиков, где надо катушки, центрующие шайбы и так далее восстановлены специальным составом, смазаны, где надо укреплены, где надо размягчены динамики. Они были в одних местах зажаты, а в других ослаблены. Сейчас динамики работают как положено. Это у нас была кассета. И включим радио. После развода родителей даст право ответственным отцам растить ребенка. По мнению автора инициативы... Минерали, ну, если захотите. Видали. Бас появился нормальный. Вот динамика полсантиметра, если не больше. Острый как нож, мокрый.